некоторых защитников закончились договора на оказание правовой помощи обвиняемыми. В связи с этим они не могут исполнять дальше и не имеют желания продлевать эти договора на оказание правовой помощи. В связи с этим произошли определенные изменения в составе защиты. Что касается непосредственно обвиняемых, то практически каждое судебное заседание начинается с того, что заявляются отводы государственному обвинителю, составу суда и даже секретарю судебного заседания. Некоторые ходатайства обвиняемых оставляются судом без рассмотрения, но в силу требований уголовно-процессуального законодательства часть из них вынуждены рассматривать и принимать соответствующие решения. На это уходит примерно половина рабочего дня. Это тактика поведения защиты обвиняемых. Это создает дополнительные сложности, на которые нам сложно влиять. Нам достаточно будет порядка 10 судебных заседаний, полноценных судебных заседаний, для того, чтобы мы могли, я надеюсь, что в этом месяце, очень хочется, чтобы мы дали возможность нашему суду удалиться в совещательную комнату